Я только что вышла с невероятно крутого массажа. Это вообще что-то бомбическое. Во-первых, сама атмосфера шикарная, невероятно классная. А во-вторых, массаж просто, я не знаю, там от пальчиков ног, вот до брови, наверное, до волосинок, брови, уши, все. Это настолько круто, господи. Я влюбилась вообще в это место, в это пространство. И я еще ни одного дня не пропустила. Я постоянно делаю массаж каждый день. Массаж есть часовой, есть двухчасовой, есть все варианты массажа, какие могут быть, да, это все бат. Умножаем на 3, это будут рубли. Это варианты кремов, масел, можно попробовать, чем делать. Вот шикарное место, мне очень нравится, просто вообще. Мне здесь нравится все. Смотрите, какой интерьер, как красиво.